Всем привет, ребята, с вами Маиша. В принципе, мы будем играть в ту самую игру. Ну, привет. Ну, привет. Жарко. Погнали! Да что ты. Короче, я много видео в этой игре, мы сейчас будем смотреть. Я сейчас что-то не шарю. Андрей! Мама, можно мне погулять? Мой друг пришел. А уроки все сделал? Да, все. Тогда неси дневник. Что это такое? Двойка? Замечание? Плохо вел себя на уроке? Баловался. И ты еще гулять собрался? Не стыдно? Бегом учить уроки! Никаких гулянок! А чё он лысый? Что лысый? Если не увижу, что ты занимаешься. Ладно. А чё он лысый-то? Блин, игра, я, конечно, все понимаю, но... Блин, тебе настолько было лень, чтобы... Ну, нафиг не сдался этот учебник. Как его выкинуть? Нужно найти способ, чтобы незаметно свалить из дома. Я поняла, нафиг не сдалась подсказка. Отвалите. Да отвалите, не хочу какую подсказку. Ё-моё, вы чё? Одни инвалиды в команде. Извините, что? А как я залезть мне? Так. Кто так бьет? Одну минуту. Типа сижу, уроки делаю. Так, мне кажется, я поняла план. Кто это был? Опять 25. Я тебе получу уроки. Вау, как интересно. Блин, надо действовать. Иду. Входная дверь заперта. Ключ, наверное, у мамы. Закрой. Беси мамку, дядь. Ой, тихо. Не легче? Ложь. Извините, я не понимаю прикола. Сейчас выйду. А куда ж ты? Надо пойти отлить. Мамка? Может, попробовать вынести подвод через окно на кухню? Какого хрена дверь открыта?
его сама. Ах ты маленький засранец! Куда делся? Нет, только не на кухню. Пожалуйста. Не заметишь. Так, он меня не заметил. А ну стоять! Отвали. А что, если отключить вытяжку? Пошел в жопу. Да ты... Тварь. Давай вперед из песни, да чтобы пол блестел. Пошла ты знаешь куда? Ты знаешь куда ты сейчас? А, понятно. Ну забей ты уже! Ах! Мать, пошла отсюда. Я не буду это делать. Ушла. Наберутся по объявлению. Вперед. Ты посмотри на него. Что значит посмотри? Знаешь, что я тебе сейчас эту швабру засуну? Нам не показывай. Молодец, иди к себе в комнату. Я еще зайду проведать тебя. Умная. Ну ты вообще посмотри, ты видел? Наглая мамаша. Я хочу свалить. Пошла. Пойду проверю телефон. Так. Нужны звуки. Надо все оставлять за собой. Сейчас выйду. Да ты... Балдевший. Метлу в руки и пошел, чтобы ни единой соринки не было. А если так? Да пошла ты. Знаешь куда? Тебе что, тут уборщик? Ты еще по ногам так сделала. Типа бешу сейчас. Так, ну сбежим, я уверена в это. Просто мамаша какая-то. Нормально, ей ноги нельзя прочистить, а жаль. Я бы прочистила с удовольствием. Этой бесячей. Так все. Еще? Ну что? Совсем. Быстрее! Еще чего? Захочу, он сбегу. Ну, пошла ты, я не буду ничего делать. Ну, хоть что-то у тебя получается. Давай, бегом за учебник. Ой, да пошла ты. Мать, я не хочу. Ну,
надоело. Ну подсказку, блин, дадите вообще, ну какую-нибудь, ну люди. Ну что такое? Уже бесите. Дайте подсказку, ну что мне делать? Что дальше? Что, блин, на кнопочку показали и все. Я же тупая, как камень. Вы шо? Совсем. Тоже посмотрим. А когда закончится эта милая реклама? Боже. Как интересно, как Чубрик каким-то яйцем бегает. Ё-моё. Господи. И получается из этого золото. Попец. Одни из двух осталось 28. Да ну шо вы так долго? Если что, я русская. Чё ты говно не чистится? Прочистится. Так, ну давай, 15, 14. Ну блин, ну что так долго? Это уже минута выходит. Видео. Какашка. Вонючая. Давай, быстро. Тараканчиком. Так. Я поняла, что надо делать. Если я буду передвигаться сидя, то родители меня не услышат. Сигма. Бать, ты чё? Ну ты шо? Я шо с ним... Ты что, совсем тупой? Да. Да за что? Что я сделал? Вот же как я облажался. Сзади. И мы прошли только на плохую концовку. Да вы что? А где то, что где унитаз мыть? Ну блин. Я же хотела ёршиком ей по зубам прочиститься. Я не могу. Да опять в рекламу сдалась мне. Так, я поняла, я знаю, что делать уже. Не могу я делать то, что мне не нравится. Хочу жить свободно. Во! Поэтому мы нажимаем на кнопочку. Иду. Гол! Ух, негодяй, убежал все-таки. Пошла в жопу. Да что я учила? Да ты надоела. Давай, вперед из песни, да чтобы пол блестел. Да пошла ты, я ничего не буду делать. Умная. Не буду ничего делать. Отвали. Что тут я перед ней тут это делать что-то должна? Ага. Вперед из песни. Я тебе тоже так могу сказать, мать. Ты посмотри на него. Сказали же учить уроки, а он? А он, что он? Ты держишь его как в клетке, нищая собака. Молодец, иди к себе в комнату. Я еще зайду проведать тебя. Наберут же по объявлению. Да иди ты в жопу. Надоело уже. Ну и как мне нормально выбежать? Вообще нормальные. Я не понимаю этого.
хватило! Там первый. Ну же! Дети, что ли, балуются? Да как? Метлу в руки и пошел, чтобы ни единой соринки не было. Пошла ты. Знаешь куда? Приятно? По глазам твоим очень. Все. Сама делаю. Вот я сажусь в машину и уезжаю. Отвали. Я сам по себе. Кто? Ты, дядь, слепой мог быть. Что такая? Такая трава. Я не буду подметать. Бобик, ко мне. Вот, тебе за то, что меня мучаешь. Я Бобика буду мучить. Своего же. Чтобы знала, где твоя жизнь. Быстрее! Еще чего? Знаешь, что я сейчас по метлу воткну? Такие словечки. Ты посмотри на нее. Смотри. Куда тебя, Бош? Предательница. Хочу, могу вообще не делать. Смотри мне еще раз, что ты натворишь. Очень, очень плохо. Да что ты? Умная слишком. Смотрю. А захочу и вот натворю. Так, я поняла, как действовать. Да скройся. Надо действовать быстро. Иду. Смотрим. Идем. Так, бежим. Вот гады. Так. Фух. Фух. Все мимо! Что ты? Разве тебе не ясно было сказано? Время прохождения. А, можно проходить дальше? Я не знала. Ого, тут есть... Погодите, сейчас будем смотреть.
Телеграм, зачем ты меня переходишь? Что? Успехи спят. Блин. Капец. Жесть. Ну ладно. Почему нету еще одной части? Какой пес сожрал мои пельмени? Я. Аж я. Вы шо? Ну и. Ну б. Ну, баранки гну. Цветы из вазы не могли выпасть сами. Да что ты, дорогая моя. Это я сделал. И что? Давай акт 2 сразу. Акт 3 тогда давай. В смысле, элементарно побег не могу пройти. Скоро следить за разработкой. Да ну что? Я не хочу, отвалите. Будем, значит, пытаться пройти как-то, ну потому что это невыносимо. Ну блин, все же. Как-то. Хз вообще. Ах ты гад, как ты туда попал? А вот так. Надо немедленно идти учить уроки. Надо было через окно пройти. 5. Я понимаю, надо это пройти сначала, значит. Блин, ну что такое? Ну что вы бесите меня? Погнали! Я уже поняла. Я все поняла, как действовать. Я поняла, через окно не переходить, ждать, пока эта мать пройдет. И мы такие бам! И сбежали. Поняла, как действовать. Нужно найти способ, чтобы незаметно свалить из дома. Мальчуль, я все знаю. Иду. Иду. Где ты там идешь, тварь? Безмозглая. Хлопает. Да забейте уже! И кто это был? Так, вроде бы закрылось все. Здесь мамаша не пойдет туда. Yes. Калитка заперта. И что мне делать? А дальше как действовать? Вы вообще могли бы написать, что мне, куда действовать? Я сбежала, а что дальше? Воротнички, задачи стали сложнее, а делать их нужно быстрее. Как интересно. Стоп! Кто ведет отчет по встрече? Отчеты делает искусственный интеллект, а мы работаем. Ты из какого года? Может, тебе еще и факс отправить, а? Новая платформа для бизнес-коммуникации МТС Link с функцией искусственного интеллекта сделает расшифровку звонка и подведет итоги встречи за вас. Да что ты? Нам надо в дом? Да вы что творите? Вот же входная дверь заперта. А ключ, наверное, у мамы. Угу. И что нам делать с тобой? Тут. Может, дадут подсказочку? Не? Может, попробовать вылезти во двор через окно на кухню? Нужно только создать повод, чтобы мама открыла его сама. Так.
Бочка. Я поняла, что это бочка. Чё ж вы сразу молчали? Я поняла, как надо отцу вырубить. Ух. Жестко. Ты это где? Ну гуляй же. А что если отключить вытяжку? А каким способом мы отключим ее, дорогой мой? Куда ты пинаешь, а? Отвали! Я только бежала. Метлу в руки и пошел, чтобы ни единой соринки не было. Не будет. Заколебала. Ну хоть что-то у тебя получается. Давай бегом за учебник. Ура. Мой любимый учебник. Угу. В кавычках. Я как поняла, надо выключить вытяжку сначала. Только потом уже куда-то свистать. Как поняла я. Нам надо. Вытяжка. Пошла на вытяжку. Вот. Бегом. Отключи. Нужно устроить дымовую завесу. Так. Фух. Кто мне выключил вытяжку? Что я? Я тебе что сказала? Учить уроки! А я что делаю? Да я что? А что я-то сразу? Давай, вперед из песни, чтобы пол блестел! Выполняем ее поручение правильно. Вот я бы показал, как надо. Пока. Тщательнее, не халтурь! Я не халтурю, слепая курица. Молодец, иди к себе в комнату. Я еще зайду проведать тебя. Спасибо, чтоб тебе пятки откусили. Боже, бесячая. Согласитесь же. Так. Так, я возьму сейчас. Сейчас выйду. Опять 25. Не я.
Разве тебе не ясно было сказано? За что? Да как это пройти? Ну вы что, серьезно? Думаете, я такая мега быстрая, такая бжух-бжух-бжух. И, блин, возьму просто... Пройду за минуту. Вы серьезно? У меня слов нету. Просто нету слов. Уже бесит, если честно. Заколебали уже. Фу, блин. Чё вот я вот вышла вообще? Чтобы подыхать, как всегда. Ну, понятное дело, боже. Все, короче, всем пока. Меня это взбесило, я уже надоела. Все, всем пока.